Всем огромный привет! Сегодня хотим показать вам, как мы сделали декоративный камин из остатков стройматериалов. Наш камин получился размером 115 на 100 сантиметров и глубиной 25 сантиметров. Для начала по своим размерам мы собрали каркас. Как я уже говорила, материалом для каркаса у нас послужило все, что нашлось на балконе. Далее изготавливаем каркас очага. У нас он получился размерами 74 в высоту и 63 в ширину. Обшили каркас гипсокартоном. Еще один слой гипсокартона используем как декоративные элементы. Аккуратно зашпаклевываем все неровности. После просушки шлифуем. Красим акриловой краской. Краску купили в обычном строительном магазине. Нанесли 3 слоя. Заднюю стенку очага сделали из ДВП. Для столешницы использовали остатки ламината. В качестве декора использовали потолочный плинтус. Вот такой у нас получился камин. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. До скорых встреч. Пока-пока.